всех и Григорий Приемов. Закон о мобилизации, бачите, сегодня 19 травня у нас, в встретил я знакомого северодончанина, 52 года, занимался перевозками. Семью вывез за границу двое деток, ну, взрослые дети уже. Говорит, Гриша, вот я сирота, здоровье потерял, практически его уже нет. Квартиры нету, все сгорело. Ну, вообще ничего не приобрел. Сейчас меня припаркуют. И кого мне идти вызволят? Я вывозил очень много товара. Много, когда, вы знаете, весной 22 -го года. И я видел, наблюдал за этими чиновниками. Те, которые бросили всю Луганщину. Самки повесили на административные здания, начиная от Гайдая, всего Стрюка. А про этого, кстати, много говорил с рубежного. Он говорит, как раз я там вывозил с их хлопцами, с военными продукты тоже. Они про него не очень гарно оказали. Говорит, бросил часть. Сидит, говорит, в Лисичанске. Ну, от кого защищать, говорит. Тут не сильно мне понятно, говорит. Я и не против. Ну, Гайдайна купила, говорят, в Италии э, жилья для своей семьи. Ну, я знаю, что и в Киеве у нее там в центре жилье. Сейчас... Э, Видишь, в Закарпатье в Мукачево сидит Цей днепровец э, СБУшник, да, группу получил В форме его никто не видел Но пристроил полностью Всех своих, наверное, родственников Наверное, детей несовершеннолетних Уже попристраивал Цей стрюк, СБУшник, алкаш Ну, его защищать Он в Днепре, у него все нормально Цей шибика, який э, На Лисичанах заработал Купил цей табер за парканом ну, подполковник, чи кто он там? Ну, кого защищать? Говорит, Гриша. Ну, а теперь давай разберемся. Вот, а мы с ним как раз ехали по Обуховской трассе, там вот это конче Заспа. Говорит, от а чего сразу реестр не понимает у кого есть недвижимость. Без разницы идет. Днепр, Киев, Прокурора всех. Е недвижимость, Е дома, Е машины дорогие. Хлопцы, идите защищать Свое майно чего мы за вас будем, сироты вот эти вот, у кого полностью разрушены квартиры, дома, мантулить ну начать же с них надо ну, прокурорских можно заменить, у нас юристов шокольно, изменить за выражение женщин пожалуйста, у меня только в семье двое юристов, ну образование правда, юридическое ну и мои, близкие родные, поэтому юристов у нас дуже богато нашей державе, да? А, извините, целая военная администрация, областная, и плюс там еще 20 сельских, и плюс уже городские, это я, кажу про Луганщину. Два года она оккупирована. Два года! Ну, как это так, хлопцы? Получают там по 50-100 по 100 тысяч, за что? А у нас гоняют сейчас будут призывать и давайте, давайте працюйте. Реест поднять, у кого есть недвижимость, идите, защищайте в первую очередь свою нерухома, нерухомость. Конечно. А да как если э, Гайда, я же говорю, он купил себе квартир, мамка там живет в Италии, дочка живет, а этот Кириленко из Донецкой области. Я даже сколько, че на 70, чи на 700 миллионов нарухомости на тещи, Ну да сразу ему автоматом в зубы и пошел он еще работает. И так много-много кого. Так что, друзья, вот такое питание. Доработать надо закон о мобилизации. Поэтому сироты, те, которые потеряли, у кого ничего абсолютно нету за душой. Да, может, здесь и в обозе побудут. Никто не против. Но первый должны кто идти и вызволять территории, оборонять территории. Те, у кого есть нерухомость. Конче заспа. І другие саме елітні наші райони, не только Київської області, но і я думаю, везде у нас знайдуться таких жирних ребят, які пойдуть і будуть визволяти своє майно в першу чергу. Не треба спекулювати Україною. Ми знаємо, що це таке. Все буде Україна, так. Да. Все буде.